Здравствуйте. Я думаю, что мы можем начать нашу презентацию. RKL Guided Tour Moscow Number 1, developed by Nikolai Vasiliev. Constructivism and Rationalism. This walking tour starts from the Leninsky Prospect metro station, northern exit to Orzhonikidze Street, and continues along Serpukhovsky Val, the historical border of Moscow established in 1774. Prior to the 1920s, this was the very edge of the city, characterized by 1 to 2 story rural wooden buildings and various industrial facilities. Following the October Revolution, this part of the city became one of the primary areas of development in the city, led by such famous architects and engineers as Ivan Nikolaev, Nikolai Travin, and Vladimir Shukov. During this tour, you will see examples of experimental housing, including 2 communal buildings, typical residential quarters, and social infrastructures such as public baths and Moscow department stores. The tour ends beneath the area's world-famous radio tower. The Shabalovskaya district is also the target of the RKM pilot project, developed by the Sapienza University of Rome and the MAGAKIS, Moscow State Academy of Municipal Economy and Construction. Мы можем двигаться по тем маршруту, по тому маршруту, который предложен на карте, либо используя GPS, карта сама будет двигаться, и программа будет нам рассказывать, как нам пройти к тому или иному объекту, что это за объект. Пример. The building is a unique dormitory complex consisting of 3 separate wings for sleeping, hygienic services, and communal activities, connected to form a unique 3-dimensional composition. Inside the 200-meter-long dormitory wing, stretching from north to south, personal space was reduced to an absolute minimum. Each of the 7 residential floors featured a long central corridor with sliding doors, providing access to a total of 1,008 sleeping cells, measuring 2.3 meters in width and 2.7 meters in length, each with only 2 beds and 2 stools, and off limits during the day. The small size of the bedrooms was compensated by a special system of ventilation, pumping fresh air to all rooms, and specially designed by Nikolaev himself. After awakening, students, still dressed in their sleeping clothes, walked to the adjacent 8-story hygienic wing to take a shower and exercise on the broad balcony during the summer, and during the winter inside a spacious hall. Students could then access their personal lockers, containing all of their worldly belongings. After passing through the hygienic wing where they had to wash their hands, they could access the low communal wing using a stairwell with a triangular ramp clearly visible on the exterior of the building. The communal wing contained a nursery for children under 4 years of age. At the time, married students were not accepted, though single students could decide to wed after joining. There was also a public kitchen, dining hall, assembly hall, library, group activity rooms, the so-called brigade workrooms, cells for private lessons, and an outdoor terrace. The communal spaces were covered by a characteristic shed roof with north-facing skylights. While this type of roof was typical to pre-revolution industrial architecture, this is perhaps its first known use in a public building. The dormitory was built using a steel frame that ensured flexibility and modifications to the plan, in addition to the use of long ribbon windows to illuminate the sleeping cells. The construction of this communal house was not only an experiment in the field of architecture and building technology. It uses steel and reinforced concrete frames, combined with brick walls with peat insulation, wood, slabs of pressed cane, sliding doors and windows. It was also an attempt to create a residential structure whose inhabitants shared all aspects of social life. The complex is a rare and extremely large example of this approach, and features a complete and total compliance with the original concept. In early 1930, authorities sent an inspector to the construction site. He reported to have seen great piles of ready-to-install steel beams, which he considered a terrible waste of strategic materials, ordering the journalist Mikhail Koltsov to publish an article in the Pravda newspaper. Nikolaev and his site supervisor were severely ridiculed, and Nikolaev spent 7 months waiting his arrest, though the story ended with his transfer to a manual construction office, and all escaped with only a fright. The dormitory wing is currently being reconstructed, while the former communal wing with its characteristic shed roof was damaged by fire in November 2010. Portions of the building are also occupied by other uses, including a lighting showroom, an architectural office, and even an automobile repair garage.
И это проект очень современный, очень востребованный, очень технологичный. И действительно, на мой взгляд, это то, что очень требуется Москве. В октябре этого года правительство Москвы выделило 30 миллионов рублей на создание всего 4 интерактивных маршрутов по центру Москвы. Неизвестно, кто и как будет их делать, но понятно, что правительство Москвы понимает необходимость использования таких технологий. По итогам нашей презентации на экспертном совете в правительстве Москвы мы наметили ряд встреч в январе с главами департаментов культуры, наследия, туризма и имущества города Москвы. И я буду очень рада в том числе рассказать и об этом проекте, и если будет возможно воспользоваться этой презентацией, даже показать какие-то фрагменты, я уверена, что, по крайней мере, Министерство туризма проявит очень практический интерес к этому продукту. Обязательно надо использовать возможности архитектурной биеннале в мае этого года, и мы тоже со своей стороны будем готовить выставочный проект, поэтому можно объединить это в общую программу. И, безусловно, должен быть один главный редактор такого проекта, который отвечает за качество содержания, и в данном случае это, безусловно, Николай. Очень хорошо выглядит вот этот вот пример тура. Очень проникновенный голос. Очень интересно было бы поставить себя на место того человека, который пришел на него посмотреть, и объяснить. Главный вход находится со стороны улицы Орджоникидзе. А протяженность здания 200 метров, его можно обойти там только справа или только слева. То есть дать какие-то пространственные рекомендации. Если войти в главный вход, можно попасть на пандус. То есть чтобы ты действительно стала гидом, не просто историей, но гидом. Мы хотим также отразить и современное состояние, современный подход, критический в том числе. То есть, может быть, будет графа, судьба данных зданий, в каком состоянии они сейчас находятся, чтобы люди знали не только, как возникли данные памятники, но и то, что с ними происходило в течение последних лет и в каком состоянии они находятся сейчас. Понятно, что при использовании какой-то интерактивной программы, в принципе, здесь нет никаких границ. Мы предполагаем, что в данной программе, помимо общего какого-то описания, будут также ссылки на другие сайты, например, которые тем или иным образом затрагивают эту тему, либо на блоге, где активно обсуждается судьба того или иного объекта. То есть сама программа будет в том-то и дело интерактивной, то есть она будет живой и поможет пользователям не просто знакомиться с историей здания, но и, например, сделать более актуальным это ознакомление. Представление, презентация данного проекта в администрации Москвы или, например, организаторам биеннале, мы, естественно, дадим всю необходимую информацию, презентацию. Кроме того, в течение следующих недель мы планируем уже выпустить первую онлайн-версию. Она не будет доступна публике, но она будет доступна всем участникам данного проекта, чтобы вы могли отслеживать то, как проект развивается. Конечно, первый пункт в экскурсии, как и последний, как дом коммунный, как радиобашни, про них можно говорить очень долго, часами. Но есть в экскурсии не менее важные объекты, про которые меньше известно, где, может быть, нет такой богатой истории, где, может быть, не такой известный архитектор. Там текста меньше будет, поэтому я бы не боялся того, что это долго слушать здесь. Потому что через следующие два объекта они достаточно короткие по времени смотрения и по истории. Потому что в любом маршруте, не только в этом, во всех, я не говорю про маршрут 9, который по центру, который All-Stars, а в остальных 8 маршрутов всегда есть вещи, сделанные и звездами, сделанные и ставшие символами этой эпохи. А есть вещи, которые являются контекстом, которые не менее важны для понимания этой истории, но про которые сейчас, может быть, можно меньше сказать. Через 5 лет, может быть, появится новый работа научная, будет что добавить. Создание 10-го тура, который будет посвящен именно тем памятникам архитектуры, которые находятся в довольно опасном состоянии, практически на грани исчезновения. Я думаю, да, что если у нас уже будет готова информация для всех этих 9 туров, то мы сможем выделить по другим критериям, конечно, в том числе риск. Да, конечно. Многие из тех объектов, о которых идет речь в рамках этих 9 туров, находятся как раз на грани исчезновения, в плохом состоянии. Конечно, это все объекты, которые появляются и присутствуют в других турах, в том числе, но мы можем их объединить в отдельный тур, чтобы помочь как раз тем людям, которые все-таки пытаются бороться как-то за их сохранение. Назвать, например, его наследие на грани риска, да, heritage at risk.